Олег работал на местном предприятии водителем лесовоза. Доставлял древесину на лесопилку из таежного леса. В выходные дни Олег обычно ходил поохотиться на зайца или куропатку. Таким образом обеспечивал свою семью мясом, но лишнего никогда не брал. В один из осенних дней Олег отправился за брусникой. Но внезапно он услышал какой-то звук. Это было какое-то протяжное скуление, скорее завывание. Олег удивился и насторожился. Странно, похоже на волчье завывание, но почему днем? Но потом подумал, вообще-то звери иногда ведут себя непредсказуемо, так что не стоит удивляться этому. И пошел дальше, повернув в сторону деревни. Но тут же этот странный звук усилился и уже не прекращался ни на секунду. Стал каким-то истошным и жалобным. Олег остановился и решил все-таки узнать, что там происходит. Он осторожно раздвинул кусты и обомлел от увиденного. На траве под кустом лежал волчонок-подросток с окровавленным, рваным ухом и глубокой, сияющей раной на боку. Он лежал, не двигаясь, жалобно скулил, как будто плакал. Олег кругом огляделся, но его сородичи не увидел и понял, что он здесь совсем один. Заметив Олега, волчонок не зарычал, не оскалился. Он просто замолчал и с какой-то мольбой в глазах смотрел на мужчину. Олег, как охотник, понимал, что волчонок эти раны, скорее всего, получил во время охоты на кабана, который оборонялся и поранил его своими клыками. Видно, еще неопытен и не рассчитал своей силы, подумал он. Оставлять здесь тебя нельзя, рана на боку очень глубокая, такую не залижешь, как делают обычно звери. Олег осторожно подошел к нему, присел на корточки, чтобы тот понял, что этот человек не хочет причинить ему вреда. Олег протянул к нему руку, погладил его по голове, а потом снял свою куртку, положил волчонка на нее и спешно отправился в деревню. Дома он все рассказал жене, и они решили оставить его у себя, вылечить, подкормить его, пока не наберется сил. А потом будет видно, что с ним делать дальше. Возможно, волчонок сам решит, где ему лучше быть, у нас или в дикой природе, решили они. Аня обработала и зашила волчонку рваную рану на боку. Вскоре рана зажила. Олег смастерил ему большую, добротную будку. Волчонок был чисто серый, и они ему дали кличку Серый, рваное ухо. Так он прижился у них. Прошел год. Серый стал большим сильным волком, по поведению добрым. Но на односельчана он все равно нагонял какой-то страх. Ведь это же волк. Говорили они и уже начали высказывать свое недовольство негоже держать волка во дворе дома. Пришлось закрыть Серого в большом вольере, который соорудил для него Олег. Вскоре Серый затосковал, у него пропал аппетит, и он начал выть на всю деревню. Олегу было неудобно перед односельчанами за эти ночные песни, исходящие от Серого. И, наконец, семья, посоветовавшись друг с другом, решил отпустить его в дикую природу. И одним поздним вечером Олег открыл вольер. Серый поглядел на всех внимательно, как бы прощаясь, и умчался в темноту. С тех пор они больше его не видели, но были рады за него, что он зажил вольной жизнью, как подобает этим зверям. Прошло 2 года. Олег, как и раньше, собрал снаряжение и отправился поохотиться на зайца. Шел по лесу, глядел по сторонам, любуясь кружащимися в воздухе белыми снежинками. Зимний пейзаж тайги завораживал. Олег шел по просеке, а потом свернул в лесную чащу и тут же, внезапно, вскрикнул от боли. Он ногой угодил в большой капкан, видимо, поставленный браконьерами на крупного зверя. Благо на нем были толстые плотные валенки, иначе ногу бы раздробило. Но он идти дальше все равно не мог. Вскоре нога опухла, и Олег понял, что у него скрытый перелом. Острая боль разливалась по всей ноге, и он присел на свой рюкзак и стал думать, как ему дальше быть, каким образом добраться до деревни, тем более уже темнело, до деревни еще далеко. И вскоре Олег принял решение ползти. Скрипя зубами, он полз к краю леса, а там уже и деревня за полем, думал он. Уже вечерело, но останавливаться нельзя, иначе замерзну, размышлял Олег.
А самое страшное в это время волки, если они учуют беспомощную добычу, то не сдобровать. Они же со мной в любой момент разделаются, со страхом в душе думал Олег. И только он об этом подумал, как в то самое время сзади послышался волчий вой, а потом слева и справа. Олег понял, что он окружен волками и уже смирился со своей участью, надеясь только на чудо. Внезапно прямо перед ним появился огромный матерый волк, по всей видимости вожак стаи. Он стал приближаться к мужчине, но неожиданно остановился. «Ну вот и все, мне конец», — с ужасом подумал Олег. Но вдруг он увидел, что у этого волка разорванное ухо, и, забыв про весь этот ужас, он вспомнил Серого, у которого также было разорвано ухо. Олег уже был почти уверен, что это тот самый волк, да и волк тоже по запаху узнал своего спасителя. Серый, рваное ухо. «Вот мы и встретились», — сказал Олег. Когда волк услышал его голос, он завилял хвостом и дал понять, что узнал его. В этот момент другие волки стали приближаться сзади, рыча и скалясь. Серый понял хищное настроение своих сородичей. Злобно зарычав на них, он снова посмотрел на Олега, дав понять, что он помнит его и ему бояться нечего. Олег тоже поглядел Серому в глаза и пополз дальше, даже почти забыв про боль в ноге. Доброта волка к нему в это время затмили эту боль. Серый сопровождал Олега в пути, пока тот полз, время от времени рыча на сородичей, чтобы не приближались к нему близко, и поэтому стая шла поодаль. Через 2 часа Олег дополз до деревни. Серый еще раз внимательно посмотрел на Олега, постоял немного, потом развернулся и убежал в лес к своим сородичам. Олег посмотрел ему вслед. «Спасибо тебе, серое рваное ухо. Спасибо, дружище, что ты не забыл меня и спас от гибели. Может, мы еще встретимся. Я пригожусь тебе». С радостью в душе подумал Олег и постучал в дверь своего дома.